Assalamu alaikum. Где что, молодой? Ой, да где? Не рисуем подъяд, а на удовольствие. Малума и цареш. Река Гумс. Вот здесь начинается наш пеший поход. Вот по этой реке вверх по ущелью. Все равно пикник, цыган на месте. Что скажу? Да, вот пикник, раскинуть. Сегодня у нас первый пеший маршрут в этом году. Мы находимся в Веденском районе у реки Гумс. Будем идти вверх по этой реке до самого истока. Это очень интересный маршрут. Мы первый раз были тут 3 года назад. Тоже большой довольно-таки группой ходили по нему. И самое интересное, что в конце маршрута нас ждет огромный большой водопад. И после того, как мы поднимемся дальше к водопаду, там есть место, откуда эта сама река выходит. То есть небольшое отверстие, из которого вытекает целая река. Сегодня у нас 30 человек участников в походе, было желающих еще больше, но по соображениям безопасности мы ограничили количество участников, чтобы было удобно контролировать и сопровождать такое количество наших участников похода. Из-за того, что рельеф непростой, то есть по руслу реки где-то надо будет и полазить, и ноги намочить, поэтому будет в этом плане сложно, но длина сама небольшая. Я, судя по количеству людей, 30 человек, я думаю, что где-то час у нас займет ходьбы в одну сторону, там проведем в красивом месте у водопада пикник, и обратно тоже час. همین شکلی هم yok ne geldi oldu yok. А у вас есть на случай чего там какие-то? Антидота нет. На случай. Hadi sor. O hayırlı kıyramaz. Hayırlı kıyramaz. Allah varsa. Bu da ya. Bu da ya. Bak öyle de abi. Var mı sanma ya? Bu alamaz da bu Ha, ne oldu? Dur suyu. Саатсы молодцы уже. А? Вот мы дошли до конечной точки нашего маршрута. Это
исток реки Гумс, одного из притоков реки Гумс. Мы все это время 2,5 километра от нашей начальной точки шли по руслу реки. Были трудные места, препятствия, так скажем, природные. И мы дошли до истока. Вот эта вся река, которую мы увидели по дороге, она истекает, выходит из этого отверстия буквально 2 на 2 метра. И через буквально 20 метров превращается в красивейший водопад, по которому мы все поднимались. Это место пару лет назад было исследовано учеными с Крыма. Дайвер один погрузился в это отверстие на 20 метров, и дальше он не смог проплыть из-за того, что там мешали всякие деревья, ветки, и он был один, и было небезопасно дальше продолжать путь. Но по его заверениям, по его опыту, он сказал, что ландшафт этой местности и сама пещера похоже, что после погружения на большую дистанцию будут обнаружены подземные пещеры. Комната подготовки.